Арина, моя умная ученица, я горжусь тобой. Спасибо, мистер Равшан. Всегда говорите правду, не теряйте боевого духа. Не бойтесь противостоять несправедливости, независимо от того, где вы находитесь. Вы не рождены, чтобы жизнь прожить рабами. Вы имеете право жить счастливо. Это ваша жизнь. Только вам решать, как дальше жить свою жизнь. И никто не может вас заставить сделать то, что вы не хотите. Независимо от того, кто мы по национальности, мы все должны жить в мире. Весь мир нуждается в мире и любви. Очистите свою душу от ненависти. Делитесь своей любовью со всеми. Любовь спасет мир. Жаля, моя умная ученица, я горжусь тобой. Благодарю, мистер Рошель.